Я вас приветствую. Меня зовут Светлана Кириленко, я инструктор нейрографики. И мы сегодня с вами поговорим про систему УСИН. И поговорим про ее первый элемент – дерево. Но прежде чем мы пойдем в наш разговор, в нашу тему, я хочу достать из колоды карт знаки Вселенной, карту на сегодняшний день. Итак, наш день начинается с карты дня. Эта колода Татьяны Мужицкой вообще бесподобная. Мне она очень нравится. Одна из тех, которые у меня есть, и тоже очень нравится. Казалось бы, на ней нет столько много всего там сюжетов или еще что-то, но так все подобрано хорошо. Увидел на заборе надпись, прочел и вдохновился. Это же, оказывается, знак. Ну, не всему нужно верить, что на заборах пишут. И об этом тоже иногда говорят. Ну, ресурс прекрасный идет из каждой карты. Ты свет. Помни, вот буквально на днях эта карта была. Наверное, что-то забывается и что-то не дорабатываю, что мне вот эта карта попадается. Нужно помнить, что я свет. Так, приняли эту информацию и идем дальше. И запомнили ее хорошенько. Я вас приглашаю на бесплатные встречи, которые я буду проводить индивидуально. Заявки можете оставлять до 10 августа. Созвонимся, спишемся, определимся на какой день. Я вам, познакомимся ближе. Я вам составлю вашу карту Бадзи. Вчера хотела сказать, что есть сайт Мингли, на котором вы сами можете ее рассчитать, но объяснить вы вряд ли ее для себя сможете. Но сейчас этот сайт закрыт, он тоже платным стал. Видимо, очень много стало поступать туда бесплатных заявок, и они его платным сделали. Рассчитаю вам вашу карту индивидуальную. Расскажу, слабая карта вы или сильная, какой цвет у вас господин дня, или вы и ваше сообщество, ваше братство, в каком цвете находится ваше самовыражение, ваши деньги, в каком цвете находятся, где находится власть, где находится муж или жена, соответственно. Разберем, какой у вас цвет в ресурсе. И все это я вам сделаю на встрече. Получасовая встреча. Вот уже заявочки поступают, я карты распечатываю. И с девочками будем встречаться. Но может быть кто-то и из мальчиков хочет. Карты составляются и мужчинам, и женщинам.
я еще раз сказала, заявки я принимаю до 10 августа. Ну, а там, если позднее наша встреча состоится, кому как из нас будет удобно, то так тому и быть. Будет и позднее, потому что я не все могу заявки обрабатывать. Вот если человек захотел на сегодня, а у меня, возможно, времени нет или еще какая-то причина. И сразу говорю, что я не могу после 17:00. Если у вас есть только после 17:00 время, или там суббота-воскресенье, к сожалению, в это время мы с вами не сможем встретиться. Только в течение недели, в будние дни до 17:00 по Москве. Вот такие у меня условия, будем так говорить. Встреча бесплатная. И я понимаю, у каждого тоже своя работа, но вот так. И это мое время, мои условия. И еще я вам хотела сказать, чтобы вы мне в личку присылали информацию. Дата, месяц, год рождения, обязательно время рождения и населенный пункт, где вы родились. Я тогда на основании этих данных могу составить вам эту карту, и потом мы с ней немного с вами поработаем в течение отведенного времени. Итак, ну сегодня мы говорим о дереве. Почему деревья качаются? Потому что дует ветер. Почему дует ветер? Потому что деревья качаются. Да, стихия – это ветер, а он находится в дереве. Мы не можем нарисовать ветер. Мы можем только нарисовать его направление, глядя на деревья, на листву, на траву, как все происходит, мы, вот как дует ветер, в каком направлении, как сильно, мы только можем определить вот по тем признакам, которые нам показывают дерево. И вот в китайской философии усин, дерево и ветер тесно связаны между собой. Дерево является одним из 5 элементов системы, а ветер ассоциируется с элементом дерева. Ну, одно без другого, как я уже сказала, не видно. Дерево можно увидеть без ветра, а ветер без дерева нет. Ветер также управляет ростом и движением растений. Растения, если постоянно дуют ветра, то вы можете обратить внимание, что деревья наклонены в ту сторону, в которую дует ветер. Дерево в системе усин представляет рост, развитие, гибкость, адаптацию, начало всему, начало жизни и весну. Конечно, весной начинается наша жизнь. Мы просыпаемся, как тот медведь после зимней спячки. Ну, мы так не спим, но однако же. Дерево также связано с такими качествами, как доброта, сострадание, творчество. Вот, допустим, о себе хочу сказать, что я вода,
Но вот это самовыражение у меня в дереве. И вот на моих работах много ярких цветов, зеленого, меньше голубого, и красные тоже присутствуют очень часто. Но потом идет смешивание цвета, но однако присутствие этих цветов всегда есть. Ветер в системе УСИН рассматривается как энергия. И ассоциация идет с деревом, конечно. Ветер символизирует движение, перемены, рассеивание и проникновение. Вот он проникает в дерево в само, и листья колышутся. Если он такой спокойный ветерочек, даже сложно определить, в каком направлении он дует. И он влияет на наше состояние, на нашу переменчивость, на направление, куда мы хотим двигаться. Ветер – это сила движущая и направляющая, ассоциируется с ростом и развитием дерева. Направление ветра может влиять на рост и форму деревьев, как я уже сказала, а также на их способность к адаптации. В свою очередь, дерево, как опора для ветра, ветер может замедлиться. Столкнувшись с деревом, он замедляет свое движение. Или, возможно, даже меняет направление. И вот таким образом в системе УСИН дерево и ветер очень тесно взаимосвязаны. Поэтому одно без другого мы с вами не можем изобразить на рисунке. Вернее, дерево мы можем. Тут я немножко ошиблась. Дерево мы можем изобразить, а вот ветер нет. Соответственно, мы, вот как я вам набросочек сейчас сделаю, ветви деревьев. Посмотрите, ветер дует. И вот здесь идет столкновение. Это у нас с вами ствол будет. Даже не ствол, а это часть, которая приближает нас к кроне. И вот так потоки ветра который дует, действует на дерево, действуют на нашу с вами жизнь. И смотрите, здесь вот уже
не такие порывы большие. И здесь более линии такие спокойные. Тут даже уже появляются элементы. Смотрите, а вот этот элемент за счет порывов дерева, вот просто представьте, что это была фигура круга. И вот от порыва ветра она стала вот такого вида. Спасибо большое за сердечки. Тут мы уже изображаем те фигуры, которые мы видим. И вот еще одна фигура, которая за счет порыва ветра имеет вот такой вид. И смотрите, как интересно становится. И вот здесь я хочу даже изобразить ветер в виде вот такого голубого света. Вот мне жарко становится. Я вношу смысл в свою работу, и мне становится жарко. А вот здесь даже при столкновении с деревом чуть-чуть еще темнее выделю. Вот это их соприкосновение дерева и ветра. Фигуру дерева в усин мы рисуем вот именно зеленым цветом, но часто забываем вот про этот голубой. Ведь если задуматься, то ветер появляется часто. И вот чтобы его увидеть, нужно добавить в дерево голубого. И не забывайте, что в системе усин мамой для дерева является вода. Иногда ветер у нас, дерево вызывает гнев. И, возможно, это связано с потоками вот этого воздуха, который приходит к вам. Вам это не нравится.
но вы принимаете это. И вот такая схема у меня уже превращается в рисунок. И, конечно, я надеюсь, что вы каждый раз, приходя ко мне навстречу, приходите с определенной темой. И вот даже схематически изобразив вот этот элемент, вам уже дальше интереснее двигаться. И вот что у меня получается. Вы также можете изобразить вот этот ветер гуляющий в ветвях этого дерева. И вы уже понимаете, что дерево, вот это дерево надежное, смотрите, оно большое какое, это только часть вот от ствола, переходящая к кроне. Вот такой вид имеет, а дальше оно еще массивное. И хоть там и ветер играет в листве, но он действительно играет, он не вредит. Он просто показывает вам, как можно. И вот я получаю наслаждение от своей работы. Не зря мое творчество, мое самовыражение находится в зеленом цвете, а я сама в голубом, в синем. Но синий цвет у нас идет, это начиная практически с белого, с голубого-голубого и заканчивая черным. Таким вот на море, посмотрите там, где глубина, вода кажется черной. И вот разные оттенки зеленого, ну вот я только с одного набора взяла карандаши. Тут у меня еще другой был набор, но я что-то оставила с этого. Можно еще больше оттенков найти, потому что в каждом наборе там разные оттенки зеленого. Смотрите, я теперь добавляю зелени сюда. И вот как бы вот эти порывы ветра, которые внутри дерева утихают, я их успокаиваю. Добавляя зеленого цвета. Конечно, еще поскругляю.
И смотрите, у меня сердечко появилось. Я прямо сейчас достану розовый цвет. Как здорово. Так. Ну, он у меня тут бледненький такой. Ну, ничего, я его выделю. Поярче сделаю. Посмотрите, какая прелесть у меня появилась. И вот я себе задаю вопрос. Вот, а что это для меня? Вы знаете, сегодня вот не думала рисовать на эфире, просто хотела вам показать схему. Но меня вот этот мой рисунок не отпускает никак. Не обязательно здесь ставить фиксацию, но если вы уже пошли серьезно в эту работу, не просто рисуете схему, а вот с темой, то можете поставить и фигуру фиксации, которая у вас появится в вашей работе. И увидите линии поля, которые вам помогают. Посмотрите, как все меняется в моей работе. Посмотрите на свою работу, если вы в данный момент рисуете или будете рисовать. И вот из обычной схемы получается прекрасная работа. Прекрасная работа, в которой есть я. В которой я себя чувствую, ощущаю. Там, где гуляет ветер и большие деревья. Вот у меня прям фигура фиксации становится вот эта фигура. Я не знаю, о чем она для меня, я подумаю. И в этой фигуре еще внутри сердца. Ну и значит подхвачу линиями линии поля. И вот уже есть в моей работе линии поля. Вау, жарко становится. И вы знаете, даже начиная вот с такой схемы,
Получается прекрасные работы. Я давно в этом убедилась, что как-то рисовала вот именно древо схематически на занятиях. И потом у меня получилось такое шикарное древо. Это вообще я влюбилась в него. И вот мой взгляд падает на эту карту. Ты свет, помни. Возможно, я еще подчеркну что-то на этой работе. Возможно, она такая же и останется. Ну, конечно, я еще с ней немножко поработаю. И вот так я вижу ветер, я вижу дерево. Мне сейчас так приятно, комфортно, ощущение какой-то такой радости, воздушности. Благодарю всех, кто смотрит сейчас встречу, кто пришел на встречу. Благодарю тех, кто будет смотреть в записи. Приходите на индивидуальные встречи и поработаем с вашими цветами, как они отражаются в вашей жизни. Всего доброго. Пока-пока. Завтра у нас с вами метафорические карты. До встречи.